выключить вегетативный э, синдром, да? головная боль пройдет, э, шум в ухе может уйти, а не менее в руке пройдет, а вот искривление так и останется, тогда нам обязательно нужно будет. Ну, поэтому, опять же говорю, мы работаем комплексно от сих до тих. Да? Садимся, пожалуйста. Оценили, да? посмотрели, какое плечо. Садимся, галушку чуть-чуть вперед, как бы мы делаем такую гладненькую. Э, трапециевидную мышцу. Да? Ну, кожа не сильно должна быть натянута, когда человек запрокидывает, мы просто не можем да, все да, просто да. пощупать нам нужно, оценить. Да, Пощупали, да, тепленькие. Да? Это вот это тепленькие. И прощупываем. Сначала поверхностно, потому что мы не знаем, что там есть. И не зону могли прощупать. Если человек будет сидеть ровно, очень сидеть вот так, как бы спирно, да? То здесь вот мы можем, это уже тонус. Это уже включилась рыбовидная мышца, она приводит лопаточку. И мы здесь можем прочувствовать тонус, но не найдем гипертонус. Вот эти вот очажочки. Поэтому мы расслабляем, растягиваем, здесь сразу мы и пощупаем и про, э, проглаживаем, таким образом мы находим, что нас интересует. Да. Руки прошу всегда либо накрест, либо просто опустить. Потому что так они натягиваются, уже включается антигравитационный тонус. Мы будем удерживать ручки. А когда мы их положили вот таким вот образом, ручки ослаблены, и мы можем адекватно оценить эти цели мышцы. Опять же, э, за счет того, что человек э, не совсем правильно может интерпретировать свои ощущения, он может ошибаться вплоть до 5 сантиметров. Нажимаешь ему в это место, он говорит. Э, нет, он может сам говорит, показать. Вот здесь вот болит. Да, а вы это можете компания. найти совсем в да, другом это, месте. Он говорит, да, да да правильно, вот там. То есть вы нажимаете не на то место, которое он показал, да. но вы попадаете... Да. Вот, вот, этот, вот, вот этот случай, действительно. Он говорит, еще выше, а оно на самом деле ниже. То есть это вот уже э, неправильная интерпретация мышечного тонуса. Попробуйте э, вот здесь вот, вот оно. Давайте. Можно да, можно, есть, можно. О, нашли, да? Перекатиком таким. Такой, Попробуйте. Сейчас сильно не нажимайте, еще есть 15 а человек, которые... Сейчас вы будете Но друг на друге У очень многих именно вот эта мышца она uh -huh. вот в таком состоянии. Довольно часто. Тоже Нашли, да? Угу. Расслабили пальцы. Чем более расслабленный палец, тем чувствительнее он становится. Вот. Ну, а, с ну, вот видите, вот, ну, все. все проще. Нет, вы уже напрягаете. Нет, нет. Вот. Нашли, да? да? Кто еще не пробовал? Кто не щупал вес? Берем, разбиваемся на пары и щупаем друг на друге трапециевидную мышцу и ромбовидную. С одной с другой стороны. Помним, что нельзя Сити. Начинаем с положения сидя, потому что мы можем расплавить э, на кушетке, разве что это будет кушетка или Но опять же, когда тогда тянуться слишком рука. Да? Это опять же антигравитационное напряжение будет организм испытывать. Хороший э, вариант для лечения. Реально. Тут есть все. Мурашки уже побежали. Сухость кожи. Да? Что у нас? Синенькие пальчики. Смотрите холодное. Не, теплые, теплые но, но синий. Вас можно приводить пример? Да, можно. Ко всем подойду, кто нашел, показываем, проверяю, насколько оно. Может быть, вы там новые мышцы найдете, кости. Тринадцатое ребро удаленное. Он для вас слишком высок. Вы устали. Серьезно. Она но станет быстрее пациента Поэтому когда руки уже вот так нужно нажимать, да, тогда мы садим его на стульчик и сверху. То есть вот, желательно либо э, вытянутые руки, либо просто упираем э, локти в корпус и работаем вот так. Да, нажимаем. Здесь потому что так мы не не теребим, да? мы тем образом, таким образом можем раздразнить его. Он это фокус э, гиперактивности, он уже раздражен, он уже посылает импульс. Если мы начинаем его теребить, он сразу может дать разряд векитальтики. Э, и вот это может и вызвать уже ухудшение самочувствия. Поэтому мы плавненько нашли, его обрисовали. Мы еще не нажимаем на него, мы его просто обрисовали. Нашли центр во всем этом и уже легонечко входим в тело. Мягким пальцем, но жестким телом. Да, как бы мы, оп, вот это у меня конструкция. Я легонечко туда зашел. Пальцы мои, я могу играть на пианино, да, расслаблены, но они нажимают. Чувствуете? это уже разгибатели нам раз... нужно найти все-таки мы же прорабатываем сейчас не перескакивайте здесь вот очень хороший очаг вот он. вот такой вот а здесь вообще... вот он здесь тяжиками здесь еще